99 детей в Индонезии скончались от острой почечной недостаточности. По этой же причине умерли 70 детей в Гамбии. Всех малышей в возрасте до 5 лет лечили сиропами от кашля. Сейчас эти препараты сняты с продажи. По предварительной информации у индийского производителя токсичные вещества смешались с другими ингредиентами, выступающими в качестве растворителей. И еще новости из Великобритании. Лиз Трасс уходит в отставку. Она пробыла на посту 45 дней. Это самый короткий срок в истории Великобритании. Подробности в выпуске мировых новостей на телеканале ОТС.